Листва вон опадает. Золотая осень у нас. Я с мамой, короче, мама тоже решила со мной поехать. Видите, уже все опадает. В общем, потом покажу. Но мы продолжаем потихонечку идти. Быстро не можем, так как я с мамой иду. Здесь уже такая осень, все опадает, все желтое. Сегодня хоть потеплее. Тошнит меня. Ну, это после капельницы. Ладно, ребят, давайте сейчас встретимся тогда в магазине. Ребят, вот такая вот красота у нас. Такие вот краски осени. Не могла мимо пройти. Красотища. Очень красиво. Мама уже вперед ушла. Это вот лиственница такая с шишечками. Также у нас тут открыли пекарню новую. Вот, пекарню зашли. Булочки всякие. Кексы, булочки, ватрушки.